Человеческое общество, в отличие от эволюции и законов природы, построено на том, что слабые имеют такой же шанс, что и сильные. В Мгм. природе такого нету. В природе слабые отмирают. Мы детей опекаем, мы оберегаем их, не даем им самим обжигаться и, соответственно, накапливать опыт. Так как я жил в такой среде, где я был вплотную соприкосновение с природой, я очень много обжигался, получал уроки, делал выводы.